Давай, тихо. Из этой крысиной норы не выбраться. Рикки-тики, раз ты можешь все, я желаю выбраться отсюда, как пожелаешь. Рикки-тики, а где золото? Оно в норе. Ты не пожелала забрать его с собой, но есть некие желания. Да я желаю взять золото с собой. Желание исполнено. Да. Что со мной происходит? Я загадала 3 желания. После третьего желания мы поменялись местами. Как здорово дышать свежим воздухом. Давай, апчи.